Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои любимые, все подписчики, зрители моего канала. Сегодня хочу сделать такой расклад, тоже, я гляжу, понравился он вам. Как-то делала, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Кому нужны личные расклады, обращайтесь ко мне по номеру телефона, WhatsApp, в режиме переписки, либо голосовым сообщением 8 913 123 36 22. Делаю личные тоже расклады. Мало ли кому-то нужно конкретно, потому что общие расклады это общие расклады, а личные они, конечно, уже только именно для вас будут работать. Ну что, давайте посмотрим, кто ко мне пришел сегодня. Давайте сначала посмотрим. В основном у меня тут женщины, девушки, да, смотрят расклады. Будем вас смотреть, да. Ну, а если мужчины, кто смотрит, переворачивайте на себя, пожалуйста, да. Я буду как от женского лица это все говорить. Что для вас гремит, стучит, на пороге стоит, да, что у нас уже дверь открывает и что на порог вступает. Ну, гремит это еще где-то там вдали будет, стучит это чуть ближе, на пороге стоит это еще ближе, дверь открывает, ну, совсем скоро, на порог вступает, это уже вот-вот, значит, произойдет. Вот так и будем смотреть. Сначала посмотрим вас, вашу энергию, кто ко мне пришел сегодня на расклад. На дне колоды у нас уже есть мужчина, рыцарь кубковый, уже в вашей какой-то энергии есть мужчина, рыцарь кубковый, который, видимо, уже как-то присутствует в вашей жизни, да, незаметно, так скажем, но он уже наблюдает за вами. Давайте смотреть, в каких вы у меня энергиях. Ну, вы сейчас отшельник у меня. Тройка жезлов, какие-то планы вы реализуете уже, потому что двойка жезлов говорит о том, что вы планируете, а тройка жезлов говорит о том, что вы уже реализуете свои планы, да, причем какие-то планы такие справедливые, по справедливости, да, вот, а вы об этом мечтали очень давно, по семерочке кубков, да, долго никак ничего не получалось по пятерке кубков, но все-таки вы не отступаете, да, от намеченной цели. Туз мечей нам об этом говорит. Вы отрезаете все разочарования, да, все иллюзии в своей жизни, да, и все равно направляетесь вперед, да, да, колесница нам об этом и говорит, что вы все-таки стремитесь. По тройке пентаклей могу сказать, что, возможно, у вас есть какое-то хобби, дело. Тройка пентаклевая карта такая, знаете, человека мастерового, который что-то творит, делает какое-то творчество. Сейчас я покажу эту карту. Посмотрите, видите, там на заднем фоне мужчина икону, да, какую-то рисует, да, там Божьей Матери икону, там, или, ну, какую-то картину даже, или еще что-то, фреску, мало ли, что-то он там делает, да, и он прямо так занят, а он тут, я могу сказать, молоток у него и долото, он что-то ваяет практически, да, ваяет, вот. А другие так смотрят и не понимают, ну да, ну пусть смотрят, да, так скажем, потому что вы сейчас так заняты процессом, что вы не обращаете внимания на других людей, вы делаете свое творчество, вы творец своей жизни, творец своей судьбы, вы идете вперед, не обращая ни на кого внимания, пусть вас даже, если кто-то и осуждает, вы все равно делаете и идете прямиком прямо к своей цели, причем по справедливости. На карту справедливости вы что-то делаете, то, что вы должны делать, да? Хорошо. Кто вы у меня еще? Ну, Паш мечей говорит, что вы можете, конечно, и крепкое словцо кому-то и сказать, да. Тем самым вы считаете, что вы победитель в этом. Хорошо. Смотрим дальше. В каких еще вы у меня сегодня энергиях? Вот давайте до первой дамы, да, ну, или императрицы, или дама, там, кто выйдет, посмотрим. В каких вы у меня энергиях? Сейчас вам очень тяжело, да, Паж жезлов об этом говорит. Ну, говорит о чем он?
тяжело в учении, легко в бою. Вот. Сейчас вы чему-то обучаетесь, ну, потому что пажи это всегда что-то новое, чему-то вы хотите научиться, обучиться. Семерка Пентаклевая говорит о том, что вы ждете уже каких-то плодов. Она выпадает именно на карту, именно тройки Пентаклевой. Вы что-то делаете по справедливости, да, что-то новое в своей жизни. Но, к сожалению, пока что еще это, как бы, ждете только пока плодов, да, плодов именно от того, что вы новое затеяли, какое-то предприятие, возможно, ну, мало ли, что-то новое в вашей жизни происходит сейчас. Хорошо, смотрим дальше. Кто вы у нас? Кто вы у нас? По четверочкам мечей, четверкам кубков могу сказать, что вы каких-то шансов не видите, понимаете? Может быть, слишком мало вкладываетесь в это новое, так скажем, надо больше сюда как-то вкладываться, и тогда будет больше результат, да? Вот, и вы как-то еще вот шансов каких-то не видите, а шансы есть, вам Вселенная их дает, да? И по карте звезда, вот что вы хотите, да? Вы пока этого не видите, восьмерка мечей, у вас какие-то ограничения. Так, ну тройка кубков говорит, туз кубков. У вас еще ограничения в любви в какой-то, потому что, да, вы планировали одно, а на деле получилось другое. На дне колоды выходит Верховная Жрица, какая-то тайна вам вскоре откроется. Ну, вот такая сигнификация, не знаю, женщина вышла, у меня Верховная Жрица, получается, на дне колоды, да, и вот, значит, все-таки вы в энергиях, таких каких-то тайных энергиях, да, вы не хотите себя полностью раскрывать сейчас. Ну, хорошо, в раскладе с вами посмотрим, что за дама ко мне сегодня пожаловала, но такая инкогнита, дама инкогнита. Хорошо. Так. Но сегодня я хочу сделать расклад так, что именно вот как есть гремит, стучит, да, вот с дальнего начнем и уже потом что ближе, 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 да, и что уже на порог ступает у вас, да, что вот-вот произойдет. Так, что же у вас гремит там? Гремит. Гремит. По 3 карты буду сегодня ложить я. Стучит. Стучит. Да. На пороге стоит. На пороге стоит. Что у вас? Дверь открывает. И на порог вступает. Так, на дне колоды у нас вышла карта десятка кубков. Это говорит о том, что вы в глубине души хотите семью по любви именно, чтобы кубки были полностью наполнены, да, вот, все причем. Хорошо, ну что, давайте смотреть, что же у вас гремит еще где-то там на отдалении, что же будет у вас где-то в далеком-далеком. Ой, ну, мои хорошие, дело в том, что то, что вы сейчас переживаете за деньги, это все у вас окупится, да. Сейчас вам говорят, что нужно поберечь финансы в будущем. Вот ваше дело личное какое-то, что ваше вдохновение, оно будет со временем приносить хорошие плоды. Вот. Так что вот это гремит у вас, да. По тройке пентаклевой это какое-то свое именно дело, свое предприятие, свое хобби какое-то, что-то такое свое. Вот. Именно вы одна делаете что-то, занимаетесь чем-то, да. Вот. Что у вас стучит? Ну, стучится к вам какой-то рыцарь кубковый, семерка жезловая и десятка пентаклевая. Стучит к вам, во-первых,
мужчина для семьи по десятке пентаклевой, да, вышла у нас и десятка кубковая на дне колоды, и десятка пентаклевая. Мужчина рыцарь кубков, умеет красиво ухаживать, умеет, как вам сказать, говорить красивые слова, да, завлечь женщину. Но сейчас пока что этот мужчина по семерке жезлов, пока что он закрыт от вас, обороняется, закрывается, общаться не хочет. В общем, да. Ну а по рыцарю кубков у него, конечно, это гремит уже, гремит. У него есть чувства к вам, да, и они уже гремят, так скажем. Эти чувства прям гремят. Мужчина приедет прям такой на белом коне, возможно, на белой машине, такой весь в голубых одежах в каких-то. Да, мужчина будет при параде, ухоженный, красивый, но в таких рыцарских энергиях, но в то же время мужчина-то уже был женатый, скорее всего, да, потому что у него за плечами семья и, возможно, даже внуки есть. Это вот кому по возрасту подходит, смотрите. Если нет, то значит мужчина хочет семьи и ребеночка. Вот как-то так. Так что вот это тоже у вас стучит уже, стучит. Так, что у вас на пороге стоит? Что же у вас на пороге-то стоит? Вот завершение периода выбора какого-то, понимаете? Тут у нас выходит паж кубков и двойка пентаклевая. Говорит о том, что вы долго что-то выбирали, сравнивали, балансировали. Возможно, с деньгами какие-то проблемы были. И вот это все заканчивается. Наконец-то все это завершается. И баланс приходит у вас, во-первых, да, и заканчивается вот это балансирование в деньгах, может быть, даже, да, понимаете, что у вас наполнение идет, по пажу кубков идет наполнение. Вы потому что долгое время, может быть, балансировали по двойке пентаклей, искали где-то выход какой-то или еще что-то. Эта ситуация заканчивается, мои хорошие. Так что еще маленечко потерпите, подождите, и у вас все будет прекрасно. Вот как и здесь тоже вышла пятерка пентаклевая, четверка пентаклевая и тройка пентаклевая, понимаете? Вы сейчас стараетесь экономить каждую копеечку, да, потому что, ну, видите, что финансы как бы у вас на грани, да. И по тройке пентаклей вы стараетесь где-то что-то как-то подзаработать. Не волнуйтесь, вы заработаете. В общем, все у вас будет хорошо. Эта ситуация с этим вот балансом, да, заканчивается, где бы как бы найти какой-то доход, да. Она полностью уходит, и у вас стабилизируется денежный ваш доход. Так, хорошо. Что же дверь-то открывает? Ух ты, дверь тут открывает какая-то борьба. Паж жезлов, пятерка жезлов и восьмерка кубков. Ну, я не знаю, у вас была такая ситуация, какая-то стагнация, видимо, а сейчас у вас начинаются очень сильные такие действия в жизни, да, вы как будто возвращаетесь к жизни заново, так скажем, возвращаетесь к борьбе за место под солнцем, да, восьмерка кубков это карта возврата, вы возвращаетесь для того, чтобы дальше отвоевывать свое место под этим солнцем, да, и луной, как говорится. Вот как-то так. Вот. И вы как с новыми силами, паж жезлов, вам энергия будет даваться на эту борьбу, на эту, да, по пятерке жезлов, это борьба и отстаивание своих интересов. Вы долгое время где-то были, может быть, в сторонке, да, а сейчас вы обратно как бы набрались энергии, да, молодой, хорошей энергии по пажу жезлов, да, и сейчас готовы обратно, да, ну, вступить в эту какую-то, может быть, конкурентную борьбу, да, и дальше как бы отстаивать свои интересы. Ну и что у вас на порог вступает? Давайте же посмотрим, что у вас на порог вступает. Ой, к вам идет мужчина, мои хорошие. К вам идет мужчина, он сейчас отшельники, рыцарь пентаклевый, отшельник и восьмерка жезлов. Восьмерка жезлов это как бы стрелы любви и вообще как резко, причем так идет, он прямо резко из отшельника выскочит. Такой, да. А рыцарь пентаклевый, мужчина, ну, медлительный. Это самая медленная карта в колоде, конечно же, да.
Ну и отшельник об этом говорит тоже, да, ну вот такие две несовместимые карты, рыцарь Пентаклевый и восьмерка жезлов, потому что, ну как-то к нему это не никак не подходит, ну как ни странно, мои хорошие, к вам спешит вот этот мужчина, ну это вот тот самый рыцарь кубков на белом коне, на белой машине, возможно, не знаю, и вот этот рыцарь Пентаклевый к вам торопится уже, он выходит из отшельника, да, помудревший такой весь, да, возможно, с каким-то подарочком в руках, да, и по восьмерке жезлов как-то очень резко, что не свойственно для рыцаря Пентаклевого, потому что это самая медленная карта в колоде, он может 333 раза отмерить, а потом только отрезать. А вот здесь что-то он решил как-то резко выйти из отшельника. Ну вот так вот, это у вас на порог ступает, мои хорошие. Прямо скоро-скоро уже мужчина, уже тут прямо как-то даже будет вам интересно, как так рыцарь Пентаклевый и так резко вдруг решил действовать. Вот, мои хорошие. Как-то так получается, да? Как-то вот не закончено. Давайте еще посмотрим, а с чем идет этот рыцарь-то пентаклевый, такой резкий, как газировка. Ага, давайте посмотрим. С чем он идет, этот рыцарь? Ох, там императрица у меня выскакивает. Она в зоне своего комфорта сейчас находится. Ну, это вы, мои хорошие. Давайте посмотрим, с чем идет этот рыцарь пентаклевый, да? С чем же он идет? Он вот уже, вот, мои хорошие, он уже на пороге у вас практически. Так что смотрите, готовьтесь. Резко так прямо он. С чем идешь, рыцарь Пентаклевый? С чем идешь? С какими-то планами. Ой, да он тут король жезловый стал. Ой, да он тут еще и король кубковый стал. Ой, да с какой-то хитростью идет. Ой, с тузом кубков идет с любовью. Семерка Пентаклева устал ждать. А какая хитрость у тебя? Покажи, пожалуйста, что за хитрость? Все понятно, понятно. Ну, хитрость тут в том, что он когда-то не умел баланс. Шестерка Пентаклевая карта кармическая. Баланс не умел между брать и отдавать, да, баланса не было. Он только брал. И вот здесь он, ну, будет учиться как-то, видимо, все-таки отдавать, потому что карта здесь мужская, мужчина будет учиться отдавать чувства, эмоции, какую-то любовь по четверке кубков, потому что, ну, устал он тут. Кстати, все кубки-то, они не то, что не пустые, они, может, и пустые, но они не опрокинуты, да, как бы шансы-то есть, да. Ну, вот хочет идти вот к такой к женщине в девятке пентаклей, это вы у меня самодостаточная, уверенная в себе. Ну, мужчина тут горит, жезл горит, тройка жезлов об этом говорит, сам король жезловый об этом говорит, король кубковый говорит о том, что прямо любит, ну и туз кубковый тоже, тут уже чувства выливаются прямо за край, да. Ну а по хитрости когда-то он обманывал, конечно же, да. Сейчас об этом сильно жалеет. Семерка Пентаклевая говорит о том, что он устал ждать. С чем еще ты идешь? С чем еще ты идешь? Солнышко, девятка жезлов, тройка кубков, луна и влюбленные. Так, мои хорошие, можете чуть-чуть поаккуратнее, потому что мужчина все-таки как-то хочет какой-то легкости и все-таки хочет он каких-то тайных отношений, понимаете? Вот. Девятка жезловая, все это должно быть скрыто, закрыто. Тройка кубковая говорит, что возможен треугольник, потому что и карта влюбленная об этом говорит вам. Посмотрите, что на горизонте там, ну, где-то там еще есть какая-то другая. Да, видите? Вот. Ну, а Луна говорит, с чем вот он идет? С чем он идет? С Луной. Возможно, приедет поздно вечером, как-то ночью, может быть, при Луне, да? И с какими-то тайнами приедет, да. Он за вами наблюдает, Паш мечей об этом говорит, вот. Ну и Паш Пентаклевый говорит о том, что он учится быть сильным, что ли, карта силы выпадает.
Это он учится быть сильным. Нет, это вы сильная. Он к вам идет учиться быть таким же сильным, может быть, я не знаю. Вот как наблюдает за вами. Карта силы на вас ложится, понимаете, моя хорошая. Карта силы и королевы Пентаклевой, да. Вы с ним на расстоянии по карте звезда, конечно же, да. Ну, вы шанс для него. Я не знаю, почему тройка кубков выпадает. А почему она выпадает? Король Пентаклевый и что? Девятка мечей, страхи какие-то у него, страхи, король мечей и что? Ну корону-то вы ему, наверное, подправили, да, я смотрю. Корону вы ему подправили. Мгм. У него какие-то страхи сейчас ночные у короля Пентаклевого. Да, по шестерке мечей хочет, знаете, к новым берегам, что ли, да. А вы сейчас тоже королева мечей, женщина такая, с мозгами, еще и королева жезловая. Энергичная очень женщина, которая прошла свою трансформацию. Вот. Да, кстати, прошла свою трансформацию, и сейчас вы королева кубковая, способная на любовь, способная дарить любовь уже, да, вы уже не хотите быть этой мечевой королевой, да, вы хотите быть вот жезловая, да, вот тут королева вышла уже, вы вышли в трансформацию королевы кубковой, которая умеет эмоционировать, да, отдавать эмоции, принимать эмоции. Ну и вы в новое уже готовы пойти, да. С ним, что ли? Ой, а у него сердце разбито. Ой, да манипулировался. Ой, ужас, рыцарь мечей. Ой, шансов не видит, хотя есть, да. Ну, говорит, она говорит, мне по судьбе карма моя. Да, пятерка мечей, первая победа, 21 аркан мир хочет помириться, да, ну, хочет быть победителем в то же время, да. Ну, а по восьмерке мечей, он в каких-то ограничениях по справедливости, может быть брак, может быть работа, потому что справедливость и карта восьмерка пентаклевая, карта работы. Либо брак, либо работа, у него какие-то есть ограничивающие его эти, ну, что-то ограничивает его, да, в его возможностях. Из-за этого, конечно, вот он и будет хитрить, мои хорошие. Вот как-то так, вот такой расклад получился. Вот это вот рядом-рядом на пороге стоит мужчина у вас, который вот, ну, будет как-то вот хитрить, юлить, я не знаю. Может быть, он родился с этой семеркой мечей. Есть такие люди, которые всегда выкручиваются из любой ситуации, как говорится. Ну, это тоже, в принципе, неплохое качество. Если человека любишь, то принимаешь его любым. Ладно, давайте теперь посмотрим, что вам Вселенная хочет посоветовать. Так, Вселенная, что вам хочет посоветовать? Высшие силы, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, Вселенная вам хочет посоветовать древние киты и касатки. Пусть все услышат вашу песнь. Звук, глубина. Вот так вот, да, мои хорошие. Пусть все услышат вашу песнь. Звук, глубина. Так, высшие силы вам хотят сказать. Будь готов к переменам. Девочки, перемены какие-то к вам идут. Перемены случаются чаще, когда ты ощущаешь предрасположенность к ним. Вот. Ангелы-хранители хотят вам сказать: люби. Миролюбие подразумевает отвагу в любви и бесстрашие перед взаимоотношениями. Вот. И предки рода говорят: открой свое сердце. Открыв свое сердце для нас, ты поможешь нам творить мир добра и света. Вот как-то так получилось. Надеюсь, я смогла вам помочь. Кому нужны личные расклады, обращайтесь по номеру телефона. Мой номер, пишите в WhatsApp, мой номер телефона 8 913 123 36 22. Делаю личные расклады, недорого, обращайтесь. До свидания, мои хорошие. Всего хорошего вам.